Огромный привет всем! У меня сегодня день рождения, и мне хочется от всего сердца, от всей души сказать моей любимой мамочке, моей единственной мамочке, огромное спасибо и прочесть эти строки в честь наших мам. Спасибо тебе, мама, боль моя, за то, что я живу на этом свете, за то, что я люблю. Мечтаю я за то, что по утрам мне солнце светит, за то, что вижу небо синеву и белые проснувшиеся вишни, принесшие нам новую весну, за дождь в окне, идущий еле слышно, за радуги, встающие дугой, за облака, несущиеся мимо, за счастье, за такой земной покой, за то, что я тобой всегда хранима. Прости мне, мама, горести разлук, прости мои невольные ошибки, прости усталость глаз твоих и рук, прости твои печальные улыбки, прости мне, мама, слезы в тишине, все тяготы обид и треволнений. Прости же, мама, все, что можешь мне. Перед тобой стою я на колени. Спасибо огромное всем за внимание.